сейчас работает в областном совете. Рабочая группа ее возглавляет Миничук Валентин Васильевич, заступник головы областного совета по беспритульным животным. То есть это очень большая проблема для города и это большая проблема для области. В лучшем случае решают эту проблему какими-то живодерскими методами, а если мы идем в Европу, то это вообще неприемлемо. То есть нас никакой цивилизованный мир не поймет. Поэтому вот сейчас идет наработка о выделении участка земли, о создании опять же коммунального предприятия по работе с беспритульными животными, которые будут заниматься стерилизацией, уменьшать количество вот этой неуправляемой стаи, которая ну, увеличивается на территории города. И создание питомника, где будут этих животных применять, стерилизировать этот. То есть получается, что сейчас опять же где-то городскими проблемами занимается областной совет. Но с другой стороны, на примере города можно будет отработать и методику, и наработать специалистов для того, чтобы этот вопрос перенести в целом на область.